Всех приветствую на моем канале. И я снимал видео первое про реостат печки, ремонт в полевых условиях. Ну, это когда в дороге вдруг перестала работать печка, и именно из-за реостата можно его просто напрямую замкнуть. Вот. А в этом видео сейчас я покажу, как его можно отремонтировать, какую спиральку. Вот. Спиральку можно подобрать из стенов, так называемая вольфрамовая проволока, вольфрам. Она высокотемпературная. Вот. В данный момент у меня вот то, что было, я пошел, снял со старой советской печи. Чудо-печка, так еще она смешно называется. А у ней такая, если кто помнит, она алюминиевая, и вверху у нее алюминиевая такая крышка. В ней находится сам вот этот тен, так называемый тен. Вот, с нее самое хорошо можно взять, сделать первую скорость печки. Вот. А на вторую скорость вам понадобится сечение побольше. Например, можно сделать тоже потоньше, но витков побольше. Точнее, поменьше немножко витков. Вот. Сейчас вот я поставил вот спиральку. Вот она идет. Это вот первая скорость. Вот это вот, которая потолще, залита, это 4-я скорость. Она идет прямая. Вот. Потом, сейчас вот позамыкаем, посмотрим, какая 2-я скорость. Видите, потихоньку работает, и она накаляется. Сейчас она до красна накалится. Внутри, там в печи, ну, слышно, она потихоньку работает. Внутри, в самой печке, вот где воздуховод идет, печки, там она охлаждается. Вот. Ну и этой проволоки, ей перегрев как бы особый. Вот видите, она уже побелела. Чем больше витков, тем быстрее скорость. Я вот, например, там опытным просто путем нашел, что вот так вот потихоньку. Меня устраивает потихоньку, чтобы дуло. Вот. На второе положение. Второе положение надо будет, по-моему, вот так идет. И это вот так вот. 3-е. Вот. У меня пока нету побольше сечения. Примерно кто понял, смысл понял вообще. Тут его починить-то, в принципе, проблем нету. Самое главное, чтобы была такая спиралька. Вот. Просто-напросто берете паяльник, впаиваете. Хорошо пропаиваете, проводите. Паяльник нужен мощный. 100 и более ватт. У меня, например, 25 ватт. Я не смог нормально пропаять. И из-за этого, короче, так, пока все временно напаял. Немножко намотал, все работает, ну, как обычно, на старых машинах. Этот реостат бэушный очень дорого стоит, и они очень редкие. Хотя тут, по сути дела, ремонтировать-то особо и нечего. Самое главное, чтобы были вот эти пружины от тенов. Не пружины, а спирали. Правильно назвать, спирали. Вот. Ну и все, сейчас я еще перемкну. Просто напрямую сделаю 2-ю скорость, чтобы у меня было побольше оборотов. Просто напрямую ее сделаю. Почему? Потому что у меня здесь сам вот этот переключатель, он сломан. У меня работает только 1-е и 2-е положение. Вот. Пока я его не нашел поменять. Из-за этого я сделаю 1-ю скорость вот через пружинку. Она будет у меня медленно крутиться. А 2-ю скорость я сделаю напрямую. Ну, чтобы она нормально, короче, была скорость, если вдруг что не хватает отопления, вот, чтобы побольше надуло было, короче, воздуха. Вот. Сейчас все это сделаю и примерно покажу результат. Так, ну вот что у меня получилось в итоге. Смотрите. Надеюсь, слышно, потихоньку она работает. Это 1-я скорость и 2-я скорость.
Вот потихоньку, медленно. И уже по-быстрому нормально. Все выключилось. Что я сделал? Я поставил вот эту одну маленькую пружинку и, да, заколхозил. Заколхозил вот эти вот просто-напросто вывода между собой. Вот. Ну, пока так. Пока так. Надеюсь, что это кому-то видео поможет. Вдруг кто не знает, в чем иногда причина и бывает без спички ездит. Вот. А сейчас на дворе холод, без печки ездить плохо. Ладно. Всем спасибо за просмотр. Ставьте пальцы вверх. Подписывайтесь на канал. Всем спасибо. Всем пока.